новая мамочка. Когда я был маленьким, они забрали мою маму и поселили меня с другой женщиной в вонючем старом доме. Они сказали, что она была живым человеком, но я знал, что это не было правдой. Они сделали ее сами. Ее лицо было слеплено из частей тел разных животных. А именно, поросячьи щеки, волосатая козлиная челюсть, старые лошадиные глаза. Сшили ее плохо, поэтому швы были покрыты коркой. Я ее возненавидел. Настоящая мама звала меня из-под земли. На закате я отворил окно на чердаке и впустил свежий весенний ветер. Мамина песня доносилась до меня с каждым дуновением прохладного ветерка. И я слушал нежное пение из ее могилы.